Добрый день, дорогие друзья! Техцентр Автопилот снова приветствует вас. У нас сегодня в ремзоне находится автомобиль Chevrolet Aveo 2010 года выпуска с 1.6 двигателем. Пробег на автомобиле 106 тысяч с механической коробкой. Машина пришла на диагностику свиста при запуске на холодную. Мы провели диагностику, определили, что свистит сама помпа. Будем менять. И есть многочисленные течи масла из-под прокладки клапанной крышки. Ну и в основном тек маслоохладитель. Мы демонтировали его. Видно, что вот здесь вот есть запотевание самого по кругу. Вот здесь есть маслоподтеки. Ну и видите, что на блоке тоже есть масляные течи. Будем менять прокладочки. Полностью весь комплект. Здесь их очень много. Это прокладки самого маслоохладителя, еще кольца уплотнительные. На весь ремонт мы потратим около 7 часов, и сумма ремонта составит 15 300 рублей. Мы даем гарантию на свою работу 24 месяца. При этом несем полную материальную ответственность за все рекомендации и произведенные нами работы. Если у вас возникают какие-нибудь вопросы по ремонту и обслуживанию автомобилей, звоните, мы всегда на связи, готовы вам помочь. Спасибо за внимание, берегите себя.